Привет, друзья, с вами Михалыч. Приехал на свою любимую полянку на Вселуге, а она занята. 2 недели люди здесь стояли, лещей ловили. Но вот сегодня якобы уезжают. Вот я уж 3 часа, представляете, 3 часа жду, пока люди спокойненько собираются. И надеюсь, сейчас уедут. И я наконец-таки займу полноценно полянку. Хотя вот палатку свою я уже поставил, тент. Лодку накачал. Вот моя лодочка уже на воде качается, ждет своего отплытия. А мы ждем, пока мужики наконец-таки соберутся. 3 часа. Я приехал в 10, сейчас уже час. Но надеюсь, что скоро полянка будет наша. По крайней мере, ко мне завтра утром уже приедут друзья. Поэтому я приехал пораньше, как всегда, занять полянку. И, кстати, полянки и справа, и слева все занято. Холодина жуткая, но все равно поляны все заняты. Ждем, пока освободится полянка. Вот, ребята, дождался. Наконец-таки смоленские ребята отъезжают. Сейчас будем полностью поляночку занимать в свое распоряжение. Вот одна машинка у них ушла, сейчас вторая будет стартовать. Ну вот и вторая машинка пошла. Все, закрываем въезд. Сейчас машинкой перегоражу и поставлю палаточку поширше. Короче, занимаю полянку, потому что завтра приедут наши друзья сюда. Ура, ребята, дождался! Ура! Кстати, 4 часа прождал, чтобы полянку освободить. Да, немногие поймут. Но что делать? Потому что вот там, буквально в 100 метрах, вот там, тоже машина с палатками стали. Я говорю, все поляны заняты. Плюс 8 градусов тепла, но поляны все заняты, как летом. Так что вот, сейчас свою вот эту маленькую палаточку перенесу, машинку перееду. Занимаю поляну по полной. Наконец-таки я на воде. Вот только что выплыл. Действительно, все полянки заняты. То есть вот в августе были иногда свободные. То есть вот я пару раз сюда приезжал, я попадал на свободную поляну. А это, посмотрите, все поляны заняты. А холодно, просто жуть как холодно. Я вот уже одел зимние одежды. Вот еще курточку зимнюю с собой взял в лодку. Но продувает конкретно, ветерочек такой хороший. Вот зарядил 2 спиннинга. Ну вот сейчас по любимой своей бровочке с 4×6 пройдусь, попробую. А там посмотрим. Только что вот уехали с моей полянки 2 машины, освободили полянку, я ее занял. Очень этим доволен. Настроение хорошее, бодрое, так что вперед, попробуем поймать хищника. Хотя ребята вот сказали, они 2 недели стояли, ловили леща. Леща наловили, кстати, да, много. Сказали, вот кто за хищником ездит, за хищником очень-очень-очень скудно ловит. 1-2 судачков, 1-2 щучки. То есть очень скудно клюет хищник. Но мы надеемся на лучшее. Вперед за рыбой. Опять какая-то мелкая козявка клюнула. Ну что ж вы такие мелкие клюете, а? Ну вот опять, ну козявка, просто козявка. Ай. Где нормальная щука? Цепляйся. Ты ж висишь на одном крючочечке только. Но никак не хочет сам отцепляться. Будем инструментом освобождать. Булькнул. Одна мелочь, одна мелочь. Что такое? Где рыба? Похолодала вода, 8,5 градусов. Вчера была 13. Но клевать отказывается рыба. Такая мелочь редко-редко клюнет и все. Ой, продолжаем. Кошмар. Холодно, жуть. А рыба не клюет.
Ветер поднялся, просто кошмар. Барашки, пена. Вот оттуда дует с такой силой, просто жуть. Пена, прям вот на волнах пена. Кошмар. Погода жуть. Волну раскачивает просто сумасшедшую. Но сейчас, наверное, не слышно будет, ветер шумит. Пытался идти против ветра, но бесполезно. Заливает через мыс брызгами. С волны на волну прыгаешь и брызгает в лодку. Вчера так я весь промок, поэтому не рискнул. Сейчас пойдем по волне. Туда за поворот. Там поспокойнее. Но волны, вот они даже с барашками, с белой пеной. Волны сумасшедшие, конечно. Опять очередной шнурочек клюнул. Ну вот такой, ну совсем мелкие клюют. Ветер, волна, а клюет вот такая вот мелочь. Тихо, родной, сейчас тебя отпущу. Сам отцепился. Где ты тут? Вот, потерялся. Ты мой хороший. Пойдем. Все, поплыл. Какой маленький. Но ветер сегодня просто жуть. Волна сумасшедшая. Наклюют только вот мелочушки такие, и все. Ох-охо. От волны никуда не спрячешься. Уже пытался в заливы заходить. Так и там сносит волной. Вот впереди нас какая волна идет. И это мы уже на глубине всего 1,5 метра здесь. То есть раскачать-то нечего. Вот переход уже на Стерж. 2 столба здесь такие с электролинией. Но клюет одна мелочь. Вот самые терпеливые рыбаки приплывают. В такой ветер, в такую волну. Просто терпение. Вагон. Просто молодцы. Респект и уважуха. Вот такая красивая луна. Отражение в воде. Просто шикарное. Но вот не передает камера этой красоты. Темновато. Вторая ночь на рыбалке. Душевно, с костром. Просто обалдеть. Шум волны, костерок. Просто класс. Если бы еще рыбка клевала, как хотелось. Сегодня были поклевки, но рыбы все незачетные. Одна щучка вчера была нормальная, больше килограмма. А сегодня судачки и щучки, ну просто одна мелочь. И заснять не получается, потому что ветер такой сумасшедший. Волна. Вот сегодня переодевался, потому что шел против волны, возвращался. И забрызгало так, что вся одежда просто насквозь все промокла. Волны практически метровые были. Шикарный костерок.
Доброе утро, друзья. Вот такое испарение от воды идет. Полянки просыпаются. 6 утра. Вода теплее, чем воздух, поэтому вот от воды идет прям пар. Такие испарения. Там вот солнышко вылезает где-то из-за туч. И тишина. Красотища. Какая безбрежная гладь. Но воды спустили просто жуть сколько много. Вот эти пляжи, это все под водой было. Камни вот эти все под водой были. А сейчас вот он метр над водой торчит. То есть больше метра воды глубины спустили. Просто жуть. Спустили вот бревно наше, которое мы вытаскивали. Оно уже полностью на берегу, а было полностью в воде. Вот столько воды нету. Так, ну вот рыбалочка наша закончена. Машинки наши заведены. Полянка, как всегда, после себя чистота и порядок. Улов более чем скромный. Ветер так и не стих. Ветер очень сильный, пасмурно. Ветер просто ураганный бывает временами. Так что трудовая, очень трудовая получилась рыбалочка. По рыбке вообще пару судачков и 2 или 3 щучки, наверное. Совсем такие крошечные в размер. Все, до следующей встречи. С вами был Михалыч.